Собак меня издалека узнал, смотрите, и хвостом шевелит. Ты чё, меня издалека узнал, а? Он такой, немного на стрессе. Вот. Адаптируется. Раньше вообще это самое всех шугался, а сейчас уже такой, ну, типа, поспокойнее стал. Вот. А еще она, короче, валялась вон там у магаза на днях. И я подошел, ну, сзади, короче, и сделал ей такой кусь. Она вскочила, короче, испугалась, прям было это. В общем, собака вот эта черная реально на стрессе. Она просто раньше не жила вот в этом прекрасном доме. Оставалась где-то там. Вот, а теперь приехала к нам как в санаторий, короче.